Да, конечно. Да. Все, кто хотел и не получить очень полезную вопрос пришли. вашей членки, а сейчас в консайте, я думаю, что или как минимум вы смотрите все же на на простые вещи. Меня зовут Мария, я провожу направление в для покупателей в Трофеевке. И сегодня я благодарна вам за то, что вы пришли, благодарю вашим за то, что они дали нам возможность смотреть презентацию. Немного о нас, почему, собственно говоря, я могу рассказывать секрет о секретах привлекательности, о том, как выглядит интернет-магазин в глазах покупателей. Кроме юрии действительно самый большой торговый центр в интернете в Украине. 24 миллиона товаров от 80 тысяч интернет-магазинов, которые товары продают на портале. У нас более 110 тысяч заказов через корзину и более 8 тысяч миллионов просмотров контактов магазинов в месяц на основании этих данных мы узнаем, что же действительно влияет на принятие решения покупателя купить ваш товар. И э, очень важный момент, я бы хотела, чтобы эту презентацию вы смотрели э, так, как будто вы сами покупаете. Когда по вы получите своеобразный чек-лист, превращаем их в покупателей и превращаем их в благоприятных покупателей. Все нам рассказывают о том, как привлечь посетителей. Кондекс, SEO, очень много всяких инструментов интернет-маркетинга. Очень мало кто говорит о том, что же делать с тем количеством трафика, который пришел на этот сайт. И самое главное, это просидение существует. сделать все-таки трафик универсальным, Сделать посетителей покупателей. Об этом мы сегодня и поговорим. Также много аудиторий. Для начала мне бы хотелось с вами немножко контрактивничать, поэтому мне нужен один добровольц, у которого есть интернет-магазин, и он смог бы обрисовать своего покупателя, свою аудиторию. В аркацию, в принципе, самое важное понимать, кто за эти аудитории, как выглядит покупатель, чем он.

Нам нужна конверсия. Что ее вымещено? В основном это быстро удобная выставка, цена – это самый важный фактор в нашем проекте. Очень важно, чтобы цены соответствовали тем ценам, которые вы вырастали. Не обманывайте. Маленькое описание, фотографии, важная, вежливая работа менеджера, отзывы, условия покупки, удобный сайт. В общем, в принципе, очень много факторов. Теперь что делать по всем этим подробно. И что же мешает нашу конверсию? Плохие отзывы, э, несоответствие цен, реальным ценам покупки, неудобная доставка, дорого не будет покупать. Очень мало информации не понимаю, это не нужен. Э, отсутствие обычной банальной информации о том, как купить, где купить, как вернуть и тому подобное. И просто невежливый уменьшить вашу конверсию. Товар там, где вы ищете. Позаботьтесь о том, чтобы ваш товар действительно был на полном что... Данный слайд очень хорошо иллюстрирует ошибки, которые иногда совершают интернет-магазины, размещая свои товарные позиции на агрегаторах, торговых центрах и каталогах. Важно, чтобы товары находили сами, где их будут искать люди. Но ну, если у нас какая-то лента для обоих людей в других услугах, наверное, ее никогда не будет. Ее просто не найдут товар легко найти и выбирать. Наши данные показывают, что люди предпочитают поиск в каталоге товара, поиск на сайте. В основном люди пользуются атрибутами, фильтрами для выбора именно того приложения, которое им нужно. Поэтому этот функционал должен быть у вас, либо если вы размещаетесь на пресс редакторах на торговых площадках, обязательно указывайте все атрибуты вашего товара. И обязательно Указывается ну, легкое название товара, потому как люди ищут конкретный товар. И в SEO это не панцея. Покупают вас не робот, покупают люди. Поэтому, когда вы пишете описание вашего товара, это на самом деле написано истинно, но много э, ключевых слов или ключевые слова или непонятный заголовок не помогут вам продать товар. Вы потратите день э, деньги, время на привлечение этого посетителя э, посредством такого неправильного грамотного SEO. Но тем не менее, придя э, на сайт, они не купят, потому что они обнаружат информацию и нужную для покупки. То есть деньги будут на приедет. Помните обязательно, что горе может быть автоматом, и, и тело должно быть не только уникальным, но и продающим. И, и естественно, решающим проблемам с футболом. Описание товаров. Товарная позиция с обобщенным названием будет только И, конечно же, без описания товаров просто не будет соответствовать тому, что он ищет на самом деле. Он тоже не произносит. Это описание э, набора, который лично я сама покупала на нашем портале. Мне все понятно, что в него входит, что я могу скомбинировать, из чего делаю, э, какой он сделан, какого он размера, и я могу спокойно купить это для себя, и это потому что я точно знаю, что это делает. Если у вас нет возможности потрогать, то еще Главное, что правильно. Знаю, наличие. 70% потребителей считают цену самым важным фактором для покупки, тем более в нашей стране это действительно самое важное. Причем, что важно, наличие стиля важен лишь для 13% Если у вас будет три товара э, для выбора, вы покупаете кресло, то, скорее всего, кресло для скидки, а не кресло, которое будет дешевле, э, понравится тоже не платим. Когда вы ставите цену, будьте внимательны. Цена должна быть конкурентной, и цена должна быть такой, которая заплатит покупатель. Не должно быть скрытой цены. В цену уже должно входить все, что пытается покупать. У меня доставка на оплату и тому подобное. Я хочу знать, знать, сколько денег я трачу на этот подать. Я не хочу быть обманутой на выходе, что мне потом скажут, что дополнительный сайт, установка или еще что-то, какое-то обеспечение. Мне нужно подбить за отдельные деньги от и уйдет его как Дальше фотография товара. Ну, мы все не можем пощупать вещи, но очень хочется э, понять, что товар, тот, который мы ищем, соответствует нашим представлениям. Э, поэтому самое важное для, для нас это фотография. Делать фотографии качественные, большие, в разных ракурсах, чтобы можно было как можно больше э, понять представление, иметь представление об этом товаре люди 90% информации воспринимают глазами. на самом деле, ну, картинка, а рекламное объявление — это 90% эффекта. Либо даже не текст, а не картинка. Тем более, актуальные позиции с изображениями просматриваются на 30% чаще. Но это само собой понятно, что товар должен иметь картинку. Но на самом деле, мы с тем, что при размещении на другую площадку не все компании это И идем дальше витрина магазина. Ну, если у вас есть магазин в плане, то вы, конечно же, оформите вашу витрину согласно моды, сезонности, э, повесите на стекло витрины предложение, что у вас там 15% скидки только в этих выходных. Витрина интернет-магазина это то же самое. Мало того, он должен быть еще и привлекательной внешне. Потому что, как э, 42% покупателей создадут свои впечатления в вашем магазине, основываясь визуально на вашу дизайн. Поэтому, оформляя свои криминальные предложениями делайте ваш сайт привлекательным. Особенно, если у вас маленький интернет-магазин, и ваш бюджет не позволяет вам вкладывать в магазин в раскрутку, вам нужно быть привлекательным вызывать доверие с первого Видео. Здесь у нас на картинке видно что описание результата с очень подробными текстами и рядом видео. Что вы посмотрите первым? Видео, Поэтому видео это еще одна возможность попробовать пощупать расслабленность, точно представить как бы он выглядел у вас в руках, посмотреть видео. Тем более, ну, посмотреть видео люди тоже более уверенно покупают ваш Доставка и оплата. Ну конечно же, я должна понимать, каким образом мне доставить товар, каким образом я могу оплатить. Поэтому э, всю эту важную информацию необходимо размещать на сайте. И, конечно же, если у вас какие-то социальные условия покупки, например, вы работаете с другой страной, или работаете по вторым условиям по-другому совершенно, создайте дополнительное и объясните, расскажите все условия, все варианты доставки оплаты покупки вашего товара. И тем более вас да, у людей должны быть гарантии до того, как у них будет уже намерение купить ваш товар. Корзина. Mm -hmm. Через корзину, конечно, не так много заказов. По нашей статистике 80% это все-таки звонок названия, 10% это заказы через корзину. Но тем не менее, корзина очень важна для тех людей, которые хотят, чтобы им не задавали лишних вопросов. Поэтому ваша корзина должна настроена быть с тьма. Не спрашивать очень много информации. Пользователь не захочет это он хочет в этом только самое важное. Но тем не менее он не хочет, чтобы вы перезванивали ему, уточняли очень-очень много деталей. Yeah. Возможно, какие-то конкретные вещи. перезванивать действительно нужно, потому что в нашей стране без звонка люди удивляются. Как... Ну, я, сейчас, наверное, заказала недавно товар, и мне, его... мне пришла СМС, что ожидайте ваш товар в новую Я была удивлена. Мы не перезвонили после заказа через корзину. То так это должно работать, но в нашей стране это так не работает. Ну и, конечно же, отключайте корзину. Жду, что вы им ответите, жду, что вы перезвоните. Кто из вас заказывал что-нибудь в интернете? Поднимите Все. А, как вы хотели, чтобы вам ответили на заказ? Когда вы должны были позвонить? Сразу. Сразу. А, кто из вас сколько времени отвечает на заказ? Сутки. Сутки. А пользователь ждет сразу. Старайтесь учитывать. Да, конечно, сразу не выходит. Но на самом деле достаточно, ну, э, -э от одного часа до четырех, это самые высокие показатели конверсии. По это времени достаточно, человек согласен ждать. Но дольше он не будет ждать. И тем более, больше суток никто не согласен ждать. За это время уже давно найдут какой-то пару вашего конкретного. Никому это не нужно. А, еще такой маленький вопрос. Кто тестировал свою собственную корзину? то есть покупал у своего интернет-магазина, как сам покупать? А должны все, потому как вы должны сами попробовать, удобно ли покупать в вашем интернет-магазине, как это происходит, что вы готовы, какую информацию оставить, что неудобно. Может быть, что-то даже сломалось, а вы об этом не знаете. Поэтому тестируйте свой интернет-магазин, как вы попросите. Информация о компании. Тем более, если вы маленький магазин рассказывайте о себе. Это нужно знать долго, с кем вы работаете, кто ваши клиенты, по каким условиям, вообще там много есть. Эта информация еще раз докажет, просто, что вы реальная компания, вы есть, вы живы, вы работаете с людьми. Немаловажный на самом деле раздел. Контакты и график работы. Ну, опять же, 80% заказов через телефон. Сделайте так, чтобы ваш телефон был самым выгодом месяц на вашем сайте. Если есть у вас магазин в офлайн, если какой-то шоу, конечно же, график работает, но это не важно. Доверие покупателя. Ну, вот такое вот сообщение я получаю, наверное, каждый день в наших группе сетях. Подскажите, пожалуйста, надежного, проверенного поставщика. Это самый важный, самый главный критерий, по которому выбирают компании, с которыми будут э, сотрудничать. Особенно в сектора. Поэтому э, трастовые штучки, в принципе, вещи, э, которые покупатели помогают понять, насколько можно доверять компании, в первую очередь это уровень. У нас на сайте есть такая штука, которая помогает понять, что это. это. как долго компания работает на сайте, э, как быстро она отвечает на заказы и сообщения, э, когда она была Лично в личном кабинете своего магазина и просматривала свои товары, свои товары, свои заказы. Ну, конечно же, отзывы – это самое главное. А отзывы хочется немножко сфокусироваться. Кто считает, что негативные отзывы помогают, мешают вам продавать? Вот Только два человека. А вся Костовинка справилась, что у него есть негативные отзывы на сайте? так ну не уже достаточно проблем. Но если вы так ну, эти отзывы, считайте, что их пишут только ваши конкуренты, что они мешают вам продавать, что лучше вообще сайт без Кстати, очень многие компании считают, что лучше сайт без отзывов в эту они не делают ее. На самом деле это не так. Значительно влияет на конверсию. У нас есть 7 причин, как минимум, чтобы включить отзывы. На них обращают 70% пользователей при покупке. 66% говорят, что они очень важны. То есть, каждый из кого, наверное, да? ну, то есть для каждого человека половина решения о покупке это отзывы о компании. Давайте их включать. 72% заявили о том, что доверяют отзывам отзывам в интернете, как личными рекомендациями. И первый источник, к которому вы обратитесь, это ваши друзья, знакомые, люди, которым вы доверяете. И отзывы, в принципе, частично заменяют таких друзей, знакомых, если у вас нет, э, которым быть компетентны в какой-то сфере. Э, люди считают от до 10 отзывов. 27% считают отзывы, которые И э, важный момент, не верят в правдивость отзывов, если видят лишь 100% позитивных отзывов вызывают уменьшение конверсии. Поэтому негативные отзывы, они действительно помогают продавать. Какие отзывы помогают продавать? Если вы ответили на негативный отзыв, да не просто так ответили, а вы решили проблему человека. Люди любят несколько вещей. любят спасибо, любят извинить, когда их называют по Поэтому отвечаете мне на отзывы. И на самом деле не так сложно ответить спасибо за хороший отзыв. И человек потратил свое время для того, чтобы рекламировать ваш продукт. Можно запитать? Да. А я застал эту людину, почему она написала мне? Это, кстати, очень хороший вопрос. Мне его однажды задавали, и я вообще не понимаю сложности. Ведь менеджер, смотрите, я покупаю, заказала платье получила заказ, все хорошо, я довольна. А потом Катя говорит мне, Маша, вам все понравилось? Пожалуйста, оставьте его вот этот мной. Вы думаете, я не оставлю? Ведь ну, человек да. помог мне, я довольна. Это еще вопрос это, а что у вас так добровольно, то это не было сила. Почему добровольно? Ну, если не просить человека, он ничего ну, не делает. Ну, на самом за Да, это есть как порядок, но и так делают многие магазины. 5% прийти на следующую покупку, опять же, вы еще и мотивируете его прийти к вам что-то. И если у человека есть положительный опыт покупки, то, скорее всего, он оставит его. Потому что отзывы оставляют большим стрессом, если не просить люди с негативным опытом. Поэтому либо просите, чтобы было больше положительного опыта, а негативные, если есть, то отвечайте и отзывы, которые еще продают, это отзывы подробные. Не просто я купил все хорошо, а отзывы я купил тогда. Мне доставили через два дня. А вам было чудесно упаковано. Мы вежливо общались. Качество обменное, там, обслуживание быстрое. Какие отзывы вызывают доверие. Есть у нас примеры небольшие. Я думаю, вы сможете посчитать презентации, которые будут выложены, как мы вы не будем акцентироваться, мы уже на уровне много времени ну и самое важное, отзывы это самый лучший вариант превратить негативных покупателей в ваших лучших друзей, не столько с вашими И вот наконец-то у нас сделан заказ. Вы думаете, это все? Mm -hmm. На самом деле надо строить отношения с другими. Потому как если вам же нужно его еще отправить, а у покупателя очень много страхов, что ему не вышли товары что он не соответствует э, тому, что он видит в интернете, что он вракован, что это подделка, что откажут возврата, не вернут деньги, э, на товар нет гарантий. Все эти э, страхи попытайтесь э, решить до того, э, как вы отправите товар. И, конечно же, ведите вашего покупателя э, до того момента, когда он уже получит товар и оставит практически вопрос. Потому что он нужно понимать, когда он его получит, э, что ему для этого надо просто Отправьте ему еще раз номер декларации, даже если это отправить его почту, это делает она сама. Почему бы вам не быть внимательным и не отправить ему эту информацию еще раз? И, конечно же, сразу рассказать ему о том, что у вас есть гарантия, что вы можете вернуть товар в течение 14 дней без указания причины. Ну и разные другие и, конечно же, важно ваше качество обслуживания. Отслеживать это такие простые вещи, это скорость, которой вы отвечаете клиенту. Это насколько вы качественно решаете его проблему при поступлении заказа и обращении к заказчику. Я отмечу вашего персонала: как быстро вы делаете выполнение заказа, человека, Как вы его комплектуете. Это тоже очень важно. Возможно, человек, у не для себя нападают, они могут уточнить до того, кто это покупает. И, конечно, сопровождение саморазвитых элементов до того, кто это покупает. В ваш сервис нужно верить. Есть основные инструменты. Знайте покупателя, какие-то его внедренности продолжите и готовьтесь рекомендовать. Наверное, я не буду соматировать внимание, потому что хочется успеть сделать вовремя презентацию. И после заказа очень важно. Тоже заказ доставлен, но это тоже еще не конец. Потому что вы же хотите, чтобы он пришел еще раз, скажите ему спасибо. Попросите оставить отзыв, о котором мы говорили. Дайте скидку на следующий заказ. Пригласите его в вашу группу в соцсетях. Расскажите ему о ваших новых предложениях на новинку. Расскажите ему о каких-то сопутствующих товарах, которые он может приобрести к тому, что он уже сделал. Не его Спросите его, все ли ему понравилось. Оно, как самое страшное, это когда клиент уходит, а вы не знаете почему. Поэтому получайте обратную связь от ваших покупателей. Это все можно использовать и превращать в положительный опыт. Потому что положительный опыт это моя. Все люди говорят, что именно первая ну, покупка, первый положительный опыт в большинстве случаев приводит к реальности покупателей. А лояльность уже в свою очередь. это увеличение среднего чека, и это абсолютно безразличие в предложении наших конкурентов. Но самое главное в это не только цена, это поддержка вашего проекта, как вы его ведете, и качество вашей работы, вашего конкурента. Это все. Я готова выслушать ваши вопросы. Скажіть, будь ласка, як відрізняється конверсія в різних країнах? Що впливає на різних країнах, наприклад, Росія, Україна там, і так що назад? Ну, на самом деле, влияют очень разные штуки. Вопрос в том, що в Росії, наприклад, другие способы покупатель совершенно заказа. В них корзина — это не самый лучший вариант заказа. Там більше дзвінків в России? Да, они звонят. Потому что это Россия географически разбита. И для них очень важна региональность. У нас только, в Украине только услуга гео к определенному региону. Товары мы спокойно заказываем из Одессы, Киев и тому подобное. У нас все очень важная страна. В России, если ты находишься в Новосибирске и заказываешь в Москве, товары будет тебе идти почта России, которая написала в сервис э, два месяца. Ну и потом у вот, России есть еще другие особенности. Там э, люди привыкли даже в другое время заказывать. У нас э, покупатели готовые выходные покупать, то там на руки чаще рабочие время А в заходных крайне наших. Западных не подскажу, но у нас основные рынки, с которыми мы работаем, но потом не говорим, в Украине, в Беларуси, России есть Беларусь, очень похожа на нас, там больше похожа на Россию. Субтитры сделал DimaTorzok